Я так люблю стихи, что я перебрала уже несколько, прежде чем выбрать, какой я прочту. Мы поем обычно втроем. Сегодня моего мужа Максима с нами нет, но поскольку песни и вечер о любви, то мне вспомнилось и о нем, но немножко о нем. Стихи Ольги Качановой. Это вообще-то песня, я ее пока не выучила, поэтому подарю вам стих из нее. А Франсуаза Саган опять идет в казино, чтобы она напишет роман, а кто-то снимет кино. А я в кино не иду и в казино не хожу, а я готовлю еду, а я в окошко гляжу. А я устаю у плиты, готовлю мужу пюре, ведь он не любит понты и не идет в кабаре. Он не читает Саган, он словно слон устает. Я узнаю по ногам, когда по шагам, когда домой он идет. Он никогда не читал «Немного солнца в воде», но сам он предпочитал немного солнца в еде. Немного солнца во всем, что с виду ночи темней. А вот недавно просек, что солнце даже во мне. Он не выносит вранья, не дай-то Боже соврать. Он меня любит, хоть я не Франсуаза Саган. А Франсуаза Саган опять идет в казино, чтобы роман написать и не остаться одной.